Это телеканал Якутия-24. Сейчас предлагаем вашему вниманию прямую трансляцию брифинга оперативного штаба республики по эпидемиологической ситуации в Якутии за последние сутки. Ольга Валерьевна, здравствуйте. Вам слово о эпидситуации в регионе. Добрый день, уважаемые жители Республики Саха-Якутия. Санитарно-эпидемиологическая ситуация в республике остается напряженной. За последние сутки, по данным Роспотребнадзора республики, выявлено 220 новых случаев коронавирусной инфекции. Из них 126 случаев выявлено в столице нашей республики. И по всем районам, у нас практически по всем районам выявлено определенное количество случаев. Необходимо обратить внимание о большом количестве случаев от 8 до 6 выявленных в Вилюйском, Мирнинском районе, Алданском и Мегино-Кангаласском. Я хочу обратить внимание сегодня всех жителей республики на то, что ситуация, которая сложилась у нас, она на настоящий момент является подконтрольным как органами государственной власти, так и органами местного самоуправления. Летальных случаев по ковид за последние сутки зарегистрировано по данным управления Роспотребнадзора 3. За сутки проведено 3450 исследований на коронавирусную инфекцию. Всего с начала инфекции у нас обработано с начала эпидемии 725 125 тестов. Необходимо обратить внимание, что только что закончился и оперативный штаб, который проводил глава республики с районами республики, на котором было дано установки, связанные с последующей деятельностью и работой руководителей оперативных штабов районов, которыми являются главы муниципальных образований. Необходимо также обратить внимание, что вчера было подписано новое постановление санитарного врача Российской Федерации, в котором были учтены предложения главы Республики Саха-Якутия, направленные на ускорение получения тестов на ковид в отдаленных и труднодоступных местностях. В связи с тем, что в постановлении главного санитарного врача появились иные возможности тестирования помимо ПЦР, тестирования иными способами. Соответственно, сегодня дано поручение в дальнейшем нашим, особенно арктическим районам, для того, чтобы обеспечить быстрое выявление самой инфекции и определение в последующем при постановке диагноза. Дано поручение нашим районам продолжить закупку этих тестов ИФА по системе ИФА и по ИХА. Соответственно, на настоящий момент 14 муниципальных образований эти тесты уже закупили. Эта работа начата. И, соответственно, такая же установка дана и всем остальным районам республики. Необходимо обратить внимание, что на настоящий момент все-таки среди тяжелых больных у нас остаются больные, которые имеют возраст старше 65 лет, а также болеют и осложнены теми или иными хроническими заболеваниями. Мы понимаем, что у нас эта же группа так и остается группой риска. Поэтому я обращаюсь к нашим молодым гражданам. Сегодня нашим пожилым, тем, кто находится на самоизоляции, достаточно сложно и тяжело переживать этот период самоизоляции. Поэтому я прошу, соответственно, в том числе поддержать наше волонтерское движение и дальше продолжать работу по оказанию им помощи с соблюдением всех санитарных правил и требований. Это был традиционный брифинг оперативного штаба в прямом эфире. Далее начнем новости. Итак, смотрите в выпуске. Рейды в Якутске активно начали проверять пассажиров автобусов на соблюдение масочного режима в общественном транспорте. Борьба с коронавирусом. Какие меры и действия предпринимают в районах? Сюжет из Алдана. «Мне не фиолетово». Всероссийская акция под таким названием проходит в городах более 30 регионов страны. Сегодня участвует и Якутия. По поручению главы Якутии Айсена Николаева в республике начали закупочные процедуры по приобретению медикаментов для амбулаторных больных. Таким образом, бесплатные лекарства для пациентов, больных коронавирусом с подтвержденным диагнозом и получающих амбулаторное лечение, поступят в учреждения республики в ближайшее время.
Отметим, что за период с марта по октябрь текущего года Министерством здравоохранения Республики централизованно закуплено лекарственных препаратов за счет финансовых средств резервного фонда правительства Якутии. Промышленные предприятия Алданского района активно противостоят коронавирусной инфекции как на производстве, так и за его пределами. Благодаря этой поддержке